Я тут вспомнила, что я его первый раз читала именно здесь, на другом мероприятии. От острова к острову. Безмолвие снежное в город вступает беззвучно. По радио голос испанский пробесами мучает. Ты мне говорил, чтобы шапку в морозы носила. А скоро ли замуж? От этих расспросов на силу отбилась. На силу безжалостно. Бродско хочу умереть на мосту, что построили в Бронксе. На третий, средь белого дня. Что вы встали? Смотрите. Останется камень и несколько слов на иврите. Безмолвные люди по снегу неслышно ступают, и улица вьется следами, кивая, кривая. Ты мне говорил, что сейчас не о том твои планы. А скоро ли дети? Растает, научимся плавать. И плакать удел тех, кто принял черед меланхолии. Лежать на Бродвее хочу, умерев на танцполе. И худенький врач не найдет ни еремной, ни пульса. В моем положении есть только несколько плюсов. Играем. Ты снег. Я откликнусь тотчас же. Морозы. Здесь все теперь так же, как в струках у Роберта Фроста. И снова расспросы. Скоро ли старость? Делили и лили мы жизнь, и ее не осталось. И свежее спелое тело почувствует порох. Хочу умереть я в одной из случайных разборок. От пули в 2001-м на улице в Квинсе. Лишь пара шагов, не дойдя до ближайшей больницы. От острова к острову. Как же мне к суше причалить? С Васильевского на Лонг-Айленд живее, начальник. Цыганка про смерть разболтала, желая наживы. А скоро ли жить мне?